Поздравляю команду Кривбаса с победой. Что касается игры, мы, мы хорошо, мы хорошую игру провели. Э, до, до четвертой четверти были такие там плюс один, минус один, все хорошо складывалось. При защите от кривого рога это хорошо мы играли. А потом в четвертой четверти пропустили рывок до 10 очков и просто не смогли вернуться обратно в игру отсюда и проигрыш. Спасибо за поздравления, Я тоже присоединяюсь, поздравляю нашу команду болельщиков, спасибо им за поддержку. Несмотря на то, что мы проиграли позавчера, они все равно пришли, забили полный зал и поддерживали нас до последнего. Это приятно. По игре скажу, что вначале у нас немного не получалось. В защите мы пропустили в первой четверти 22 очка. Это не наша норма, наша норма меньше 15. Но мы все-таки доработали под конец матча, вывели все-таки показательно 60 очков. И это достойный показатель. И за счет этого и выиграли. Ну, комментарий следующий. Игра была ровная по ходу всей игры. Две с половиной четверти были качели. То одна команда выходила на очко, два вперед, то другая. К сожалению, в конце третьей четверти дали почувствовать игру лидерам Кривбаса. Глебов в первую очередь, вот он забил 20 очков. Поймал кураж, потом с 9 метров забивал, вы видели. Надо было продолжать плотнее играть с этими игроками, которых мы разбирали, о которых мы говорили не давать им разыграться. Вышел Мальчевский, забил трехочковый, Глебов две трешки. В начале четвертой четверти стали определяющими. К сожалению, мы в ответ не забили дальнюю. Отсюда результат. Ничего сложного в игре я не видел, не было. Нужно было просто более организованно сыграть в защите и в нападении. И по ходу игры мы вели в подборах, но в концовке тоже позволили расслабиться себе. Подобрали на нашем щите две атаки, три атаки подряд. Получила команда Кривбаса дополнительные шансы на атаку, их использовала. Вот эти мелкие недочеты, которые вылились в поражение. Я считаю, анализ такой. У болельщиков с победой. Победа непростая, победа рабочая, победа на зубах. К сожалению, вынужден констатировать факт, что далеко еще до наших оптимальных кондиций. К сожалению, физическая ямка продолжается и выход лидеров на свои позиции еще в процессе. Однозначно сегодня Дима Глебов выдал то, что он может. Сережа Попова еще все впереди. Мы сейчас, я думаю, индивидуально с ним немножечко поработаем. И он выйдет на тот уровень, когда он снова станет лидером нашей команды. Отдельная благодарность сегодня Коле Вильховецкому, который с травмой вышел. Ну и большой поклон Виталику, который мы еще не договаривались сегодня играть, но в связи с тем, что не попал в игру Женя Ворник совсем, а Липовцев вынужден был подменять Глебова. Я попросил, спросил, насколько он готов. Он сказал, я готов. Ну, видите, в принципе, я считаю, что доля, большая доля успеха в сегодняшней игре от уверенной игры в нападении Виталика. Потому что попасть не могли. Был очень много сумбура, очень много неверы в себя, недоверия к партнеру. Они отдавали выгодные позиции, вместо передачи выполняли бросок, а вместо броска отдавали передачу, поэтому были нюансы, были шероховатости. Игра, прямо скажем, первая половина мне совсем не понравилась, а вторая была немножко лучше, более дисциплинированной. По сути, только за счет этого и выиграли. Основные мысли, естественно, об Одессе. Завтра отдыхаем, но с послезавтра уже начинаем видео и максимальная мобилизация. Всех приглашаем на Кубок. Нам очень нужна ваша поддержка. Спасибо, до свидания.